Великий розпродаж. Уряд планує виручити мільярди гривень від приватизації. Наступає одна альтернативна. Підприєтня попіляє по кусочкам. МВФ згущує фарби. Що очікує українську економіку до закінчення року? Любов крізі теж початок чогось нового. Податковий зашморг. Чи варто так різко підвищувати податки, як це прагне зробити? Уряд. Ну і ще одне: економіка на пальцях. Особливий погляд на економічні події. На прошлой неделе Кабмин объявил о желании устроить масштабную распродажу государственной собственности. Фонду госимущества предстоит продать десятки предприятий энергетической и промышленной сферы на миллиарды долларов. Впрочем, согласятся купить хоть один завод инвесторы – большой вопрос. И дело здесь не только в войне, но и в постоянных разговорах о реприватизации, которые ведутся во властных кабинетах. 17 липня уряд затвердив програму приватизації на поточний рік. Незважаючи на війну і спад економіки, низку найбільших промислових та енергетичних об'єктів виставлять на продаж. Від продажу генерацій, тобто виробників електроенергії, уряд планує виручити 265 мільйонів доларів США. Обленерго потягнуть на 370. А приватизація одного одеського припортового заводу коштує не менше 600 мільйонів доларів. Також Кабмін хотів реалізувати ще низку об'єктів загальною вартістю понад 2 мільярди доларів, але так і не зважився на цей крок. Такий оптимізм викликає щонайменше подив, адже в останні роки надходження від приватизації неухильно знижувалися. Так, у 2011 році від продажу держмайна вдалося виручити 1 мільярд 453 мільйони доларів лише завдяки приватизації Укртелекому. Уже наступного року надходження були вдвічі меншими. А в минулому році, взагалі, виручили 185 мільйонів доларів. Утім, цього разу ситуацію посилює війна на сході країни, відлякуючи потенційних покупців. Отож, держмайно доведеться продавати дешевше. Країні ведуться воєнні дії, і дуже багато інвесторів, які особливо не знайомі з тим, що відбувається в Україні. У них такий загальний погляд: а хлопці, у вас війна, тому ми ніякі інвестиційні проекти просто не можемо розглядати. Ще гірше впливають на настрої інвесторів, заяви чиновників і політиків про можливу реприватизацію. Це слід реприватизація, і всім це стає очевидним. очевидними. при прозрачности, что это просто метод перераспределения активов, забрать его одних и дать другим, то это как бы ну, крайняя степень э, плохости этого процесса, это совсем, совсем плохо. Любые такие разговоры, они безусловно будут негативно сказываться на настроениях инвесторов либо на их аппетите вкладывать свои средства в те или другие объекты приватизации. Вже давно доведено, що приватний власник краще управляє майном, аніж держава. Але для його приходу слід забезпечити безпеку та недоторканність прав власності. І допоки цього не зроблено, про зростання надходжень від приватизації можна забути. Зачем в таке непростое време вообще распродавать розпродавать Когда все говорят о приватизации, на первый план выставляют почему-то ее фискальную составляющую. Это деньги в бюджет. Но забывают об ее инвестиционной составляющей. К сожалению, и мы вынуждены констатировать, большинство предприятий находятся не в лучшем состоянии. Они действительно нуждаются в привлечении инвестора. И именно приватизация является тем инструментарием, который позволяет привлекать инвестора на эти предприятия. Многие эксперты отмечают, что совершенно не поможет продать э, активы дороже заявления о реприватизации возможной, которые звучат в последнее время со стороны некоторых политиков. Не от власти, не столько от господина Суняка, сколько от политиков. Значит, смотрите, фонд госимущества вмонтирован в систему органов исполнительной власти, и на сегодняшний день я не слыхал ни одного резкого заявления ни со стороны правительства, ни со стороны президента о так званой массовой реприватизации. Конечно же, если начнется, я такого себе не представляю, массовый отбор ранее приватизированного имущества, то никакого инвестора мы сюда ничем никак не заманим. Мы это уже все дело проходили в прошлой жизни. Относительно Одесского припортового завода, у нас есть один комментарий, Для вас. Ми пам'ятаємо, що в 2009 році фонд Дерзьмена відмовився продати цей об'єкт за 600 з чимось мільйонів доларів, вважаючи ту ціну заниженою. Ну, відповідно, ми можемо розраховувати, що зараз ну, принаймні пан Парфененко. має продать этот объект за более высокую цену, иначе он не сможет оборудовать заниження цены, которое было 5 лет назад. Какие есть гарантии, что ОПЗ продается за 600 миллионов долларов? Тогда не фонд госимущества отказался продавать. Тогда конкурсная комиссия проголосовала за то, чтобы считать конкурс таким, что не состоялся. И фонд госимущества был просто вынужден подписать приказ, который как бы в унисон повторял движение и действия комиссии. На что можно рассчитывать в этом году? Ну, я общался и с директором этого предприятия, и общался с рядом потенциальных покупателей, которые готовы заявиться на эту продажу. Мы для себя видим нижней планкой 600 миллионов долларов Опять же, если правительство, ну, пока что оценки еще не проводилось по этому объекту. Опять же, решение будет приниматься коллегиально, и не исключено, что мы эту планку поднимем. То есть, как поступают на рынке? В случае, если круг участников достаточно ограничен, то есть если это 2-3, там не более чем, то мы абсолютно вправе поднять стартовую цену для того, чтобы ну, в дальнейшем э, не допустить ситуации какого-то возможного сговора или демпинга или тому подобное. То есть государство вправе продавать объекты по той цене, по которой оно считает нужным. Вы говорили о четырех интересантах в отношении ОПЗ. Вы можете описать, откуда эти компании? Из Украины или из-за рубежа? Давайте я не буду называть названия, поскольку меня пока на это никто не уполномачивал. Это из дальнего зарубежья. Это французские компании. Это компании из Катара и компании из Ближнего Востока. Причем, что самое интересное, я пока что не беру в расчет российских потенциальных покупателей. Причем, что самое интересное, все компании, которые предварительно заявили о своем интересе ну, в участии в этом конкурсе, они обладают собственным газом. Скажите, а российские компании вообще будут опускаться в конкурс? На сегодняшний день этот вопрос очень сложный, исходя из той ситуации, в которой мы сейчас все находимся. И опять же говорю, у фонда нет пока что однозначного решения и ответа на этот вопрос. Есть общее заключение, умозаключение, как мы можем допускать, можем или не можем допускать российские компании. Но в первую очередь мы основываемся на действии законодательства, это режим наземного инвестирования, который там в, случае, в определенных рядах случаев устанавливает особую систему допуска иностранных инвесторов к покупке нашим компаниям. Но, опять же говорю, это решение будет принимать правительство, и я пока что не готов его комментировать. Ну, вы сами как э, думаете, стоит это пускать или нет? Значит, я думаю, что этот вопрос должен отрегулирован быть законодательным, потому что любое субъективное решение, во-первых, а, оно может быть оспорено в судебном порядке, во-вторых, б, оно будет необъяснимо, почему сегодня так, а завтра так. Если на уровне законодательства будут приняты общие подходы, тогда это будет объяснимо и покупать, и всему украинскому народу. Ну и последний вопрос. Вы можете вот для простых людей объяснить, да. зачем вообще государство продавать свое имущество? Вы знаете, что у нас народ очень часто настроен социалистически, и они, в ну, им не нравится продажа как таковая. Можете сказать ваше Да, если можно, своими словами. К сожалению, я вынужден констатировать, хоть все мы являемся патриотами, государство в части управления имуществом является не самым лучшим собственником. Для того, чтобы содержать и активно использовать государственное предприятие, надо иметь деньги в бюджете на зарплату, на модернизацию основных мощностей, на развитие на то, на то, на то, на то. Этих денег на сегодняшний день в бюджете просто нет. И к чему сводятся действия руководства по управлению госпредприятиями? Начинают отдавать в аренду, начинают отчуждать для того, чтобы покрыть затраты по содержанию предприятия. Все это начинается с мелких кусочков, потом приобретает глобальный масштаб. И в результате, когда все приходят к необходимости приватизации, от предприятия остаются рожки до ножки. Что плохого в том, что открыто, прозрачно пустить на это предприятие серьезного, понятного иностранного инвестора, который возьмет на себя обязательства поддерживать работу предприятия, не менять его профиль, обеспечить социальные гарантии представителям, заключить с сотрудниками, с трудовым коллективом коллективный договор. И как минимум лет 10-15 это предприятие будет работать, процветать и развиваться. В противном случае у нас только одна альтернатива. Предприятие попиляет по кусочкам. Из него ничего не останется. Таких Прем'єра в морі. МВФ згущує фарби. Що очікує українську економіку до закінчення року? Любові крізі це ж початок чогось нового. Податковий зашморг. Чи варто так різко підвищувати податки, як це прагне зробити уряд? Ну і ще одне. Економіка на пальцях. Особливий погляд на економічні події. Діла в українській економіці обстояння разда хуже, ніж предполагалась до сих пор. Совсем недавно Международный валютный фонд поставил Киеву неутешительный диагноз. А на прошлой неделе Минэкономразвития объяснил это на своем, понятном только экономистам языке. Валовый внутренний продукт в этом году упадет не на 3%, как предполагалось ранее, а на целых 6,5%. Для обычных граждан это означает замораживание заработных плат, социальных выплат и проблемы в бизнесе. У своєму останньому прес-релізі міжнародний валютний фонд зазначив, що прогноз має бути переглянутий: по-перше, через конфлікт на сході України. По-друге, внаслідок зменшення надходжень до держбюджету, а також через те, що боржники компанії Нафтогаз розраховуються гірше ніж очікувалося на військову операцію необхідні кошти, але, на жаль, Україна не може постійно брати кошти в борг. Ми вже так дуже багато беремо в борг і в МВФ, і в інших кредиторів. І брати ще в борг це вже буде небезпечно для майбутнього економічного зростання. Падіння ВВП в Україні останній раз мало місце у 2009 році. Тоді воно було зумовлене світовою фінансово-економічною кризою. У цьому ж році воно відбувається через політику. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у інтерв'ю агенції Bloomberg заявив, що на падіння може вплинути припинення торгових відносин з Росією. У такому разі Збитки сягнуть 5 мільярдів доларів США, а економіка просяде ще на 2%. Це на додачу до невтішного прогнозу МВФ щодо 6,5%. Попри невтішні прогнози, економісти відзначають, що військовий конфлікт на сході країни майже не позначається на роботі великих підприємств. Крім того, врожай очікується на тому ж рівні, що й рік тому. А за рахунок тваринництва, сільськогосподарське виробництво може навіть збільшитися у порівнянні з минулорічним періодом. В принципі, ми можемо в результаті мати не таке суттєве падіння економіки, але краще зараз бути консерватором і готуватися до гіршого, ніж да, зробити оптимістичний прогноз, який потім доведеться переглянути. Фактично, все залежить від того, як довго продовжуються бойові дії на сході. Якщо вони закінчаться в найближчим часом, а уряд проведе всі необхідні реформи, то є підстава допускати, що в 2015 році почне зростання економіки, і вже в 2016-му воно дійде до реального сектору. Тобто, фактично це покращення буде відчуто населенням вже десь в 2016-му році. Але це, знову-таки, я повторюю, якщо фактично бойові дії закінчаться в цьому буквально, там не найближчим часом. Если это будет продолжаться до конца года, в следующем році, то, конечно, инвестиций не будет. А в всей ситуации розраховувати на какое рустане уже не имеет смысла. Мы сегодня беседуем с главой правления компании «Ивекс Капитал», которая занимается инвестицией в различные сферы деятельности уже на протяжении 20 лет. И сегодня мы поговорим с Юрием Борисовичем Яковенко – Главы правления компании я знаю что ваша компания э, в свое время очень много заработала на Укрнафте. потому что вы рассказывали что в свое время вы купили акции очень дешево а потом через некоторое ну, время они не выросли понимаете мы удачно тогда вошли как раз после кризиса 98 -го года когда помните там два, два кризиса было подряд э, юго-восточной азии и потом российский кризис там два года подряд 98 99 кажется год. Да? Вот. И да, тогда обесценились все активы, с Emerging Markets инвесторы все убегали, там доходило просто до смешных цен совершенно, там акции Укранавты стоили 60 центов, там, до доллара где-то мы процент, первый процент Укранавты, у нас 2% было, первый процент Укранавты мы там купили в средней цене меньше доллара. А продали потом? Ну, по-разному. В целом, когда вот пару лет назад была эта история с объединением Укранавты с Кременчугским НПЗ, Пока эта идея играла, с выходом на рынок. Ну, там несколько было, как бы, разных вариантов, вот то цена дорастала до, до 100 долларов. Да? До 100 долларов. Ну а сейчас такие активы есть в Украине? Знаете, все украинские активы недооцененные, практически. То, что делает сейчас МВФ, поможет решить эту проблему? МВФ каждый раз, когда он что-то требует. Это все нацелено на создание нормальной экономики, эффективной экономики. И это часто болезненно, вот это другой вопрос. Но, но это как доктор говорит, что надо там что-то тебе отрезать. Они требуют, чтобы доллар был свободен. Да? В результате требований однозначно должен быть. Он обваливается у нас на 60% да, там, в одночасье. И фактически вся страна страдает. Да? Ну, в одночасье. Нельзя, нельзя ли было придумать какую-то более. Спокойную программу, чтобы так ну, смотрите, если бы три года не удерживался доллар на уровне там, 8, 8 с копейками, на, исключительно на, на, в ручном управлении, потому что была идея у руководства там, стабильный доллар, стабильная страна, исключительно из, из, из электоральных вид соображений. Но я уже не говорю о том, что это приносило огромные доходы тем, кто имел возможность, ну допустим, даже оставив это в стороне чисто из таких электоральных политических соображений. Поэтому он там в одночасье и упал на 60%, потому что он не был до этого рыночным и плавающим, каким он должен быть. Но второй момент. Они требуют, чтобы тарифы были рыночными. Я понимаю все. Однозначно рыночными, безусловно. Но каким образом это сделать? Ведь вся страна при этом не сможет платить по тарифам и не будет платежей в бюджет. Потому что люди просто, если слишком большой тариф, они просто отказываются платить. Нет, ну конечно же должна быть система адресных дотаций, безусловно. Но она, по-моему, очень неэффективна, оставить очередь в этой... Э... Ну, посмотрите, если это сложно перейти дорогу, потому что есть много машин, давайте мы вообще пойдем домой спать. Там. Может быть, надо не полениться, а спуститься в подземный переход и перейти эту дорогу. То есть есть какие-то технические сложности и проблемы в решении этого вопроса, но это не говорит о том, что это не надо делать. Во-первых, при нормальной цене люди меньше будут потреблять газа. Я вам по себе скажу, когда газ ввели несколько лет назад эти тарифы, я уже начал смотреть на этот счетчик, там, потому что там, кстати, дифференцированные тарифы есть. Ты Начинаешь экономить, потом выясняется, что, оказывается, это очень запросто, можешь его очень сильно экономить, на самом деле, этот газ. Нужен везде учет, и любой товар он должен стоить тех денег, которые он стоит. Вы э, смотрите на страну оптимистически и считаете, что здесь можно жить и работать и зарабатывать? Ну, конечно, ну, прекрасная страна, да. Когда уже будет прекрасно в прекрасной стране, нормально зарабатывать возможность, будет нормальная возможность зарабатывать? Нет, yep, а заработают разные вещи, потому что, смотрите, когда мы говорим о возможности зарабатывать, то чем более коррупционная ситуация, тем для кого-то больше возможности зарабатывать. Или чем более монополизировано. Ведь для любого бизнесмена, понятно, мечта там, быть монополистом на каком-то рынке. И в его интересах, конечно, быть монополистом. Тогда он может получать там, сверхприбыли, сверхдоходы. Но в интересах всего общества и всей экономики прямо противоположная цель. У понеділок 21 липня Кабмін вніс до парламенту два законопроекти. Але замість довгоочікуваної податкової реформи вийшло чергове підвищення податків. Кабмін пропонує зміни в податковому кодексі, які суттєво підвищать навантаження на бізнес. Під пильний погляд податківців потраплять нафтовидобувний, будівельний, аграрний, алкогольний та інші сектори. Найбільше постраждають добувачі нафти і газу. Два мільярди гривень додатково заплатять металурги. Третьою категорією підприємств, яких торкнуться новації, будуть аграрії. Українська Правда 21 липня 2014 року. Проблему налогового волонтерізму ми обсудимо з фінансістом Іваном Компаном із. современным художником Александром Ройтбурдом. Ну что я могу сказать? Во-первых, я не очень понимаю, зачем необходимо таким образом наполнять бюджет. То есть в крайнем случае можно было взять еще один займ, еще что-то сделать, да? Ну, с другой стороны, понимаете, дом горит. И определенную какую-то нелогичность и истеричность действия правительства можно понять. Хотя все мои знакомые бизнесмены ждали от Майдана того, что будет ослаблено налоговое бремя, и они смогут перейти в работу по-белому, да? не выплачивая зарплат в конвертах, честно, платя все налоги, спокойно, хорошо себя чувствует, да, спокойно спать. Иван, вы как финансист, что вы думаете по этому поводу? Так, вы знаете, мне кажется, вы сказали очень важную фразу о том, что государство, правительство таким образом пытается наполнить бюджет. Мне кажется, что в настоящее время, в краткосрочной перспективе, у правительства просто нет другого образа или другого способа, которым оно могло наполнять бюджет. И я не говорю, что то, что делает правительство сейчас, это абсолютно верный и правильный путь, и он даст отличный результат. Но в краткосрочной перспективе, именно в краткосрочной, э я думаю, что просто у правительства нет свободы маневра в ситуации, когда рынки капитала для Украины, как для правительства, так и для компаний практически закрыты. Единственный источник денег в бюджет – это сбор налогов. Вопрос в том, насколько эффективно собирать налоги, просто повышая ставки налогов, это уже совершенно другой вопрос. Об этом можно долго дискутировать. Хорошо, но мы же понимаем, что деньги, которые пали в бюджет, фактически они снова будут разворованы. Может, им просто воровать стоило меньше? Ну, я не знаю. Я знаю, что в Румынии Возле каждого чиновника поставили дядю из Еврокомиссии над душой, который проверял каждую подпись на коррупционную составляющую. Таким образом, была минимизирована коррупция, которая в Румынии была выше, чем у нас. Я вообще как-то вот был бы спокойный, если бы страну в стране ввели в той или иной степени внешнее управление, потому что система настолько Наши разъедена, уже вообще обанкрочены, да, они вообще в принципе не Разъедена могут... коррупция, развращен, развращены чиновники как класс. Ну, э, он не может не брать. Он встроен в такую систему, что как бы там это норма. Ну и как выйти из этого положения? Ваше мнение, Иван? Как человека, с, я замечу, с международным финансовым образованием, как сертифицированного специалиста, вот какой есть выход? Что вы можете сказать? Вы знаете, ну, конечно, говорить говорить тех проблемах, которые преследуют Украина, то коррупция безусловно это проблема номер один. Есть такой анекдот, который мне когда-то рассказал один очень успешный талантливый бизнесмен э, из восточной части Украины о том, что есть 22 способа, почему я не играю в карты на деньги. Это назовите хотя бы один. Ну, во-первых, у меня нет денег, поэтому все остальные 21 комментарий о том, что сделать с Украиной, пока не будет устранена главная причина коррупции, они не будут иметь собственно, особого эффекта. КПД всех этих методов будет очень низкий. Поэтому, как это не банально и как это не тривиально звучит, мы опять возвращаемся к коррупции. Естественно, когда мы говорим о наполнении бюджета, есть расходная часть, есть доходная часть. Сегодняшнюю проблематику, которую вы поняли, это о том, как наполнить бюджет. Но действительно, для того, чтобы сбалансировать бюджет, можно просто разумнее тратить. Это вопрос серьезный это теория заговора или сильная система построена так чтобы делать все возможное для того чтобы чиновники получали больше и больше взяток высокие ставки не гарантируют наполнение бюджета э -э сколько раз корову и время не дергай все равно молока в ведро не нацедишь поэтому главная задача правительства в долгосрочной перспективе сделать так чтобы украинский бизнес развивался чтобы было с чего платить налоги на моей памяти уже была масса эпизодов, когда правительство поднимало ставки налогов, и в конечном итоге это не приводило к наполнению бюджета. Желаемого результата не было. Задача более комплексная, чем просто поднятие ставок налогов. Решту экономичных новин подсумует наш специальный оглядач Майкл Щур. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні днів для програми Перша шпальта. Зараз я вам розповім про справжню чоловічу дружбу. Горілка Медов раніше розливалася у Криму, але після того як Крим захопив Путін, вона там вже не могла ще розливати. Директор вже навіть думав закривати виробництво, але допомога прийшла несподівано. Конкуренти віддали своє виробництво Бемедоф, розливавши на Олімпі і на Хортичі. Ото горівка людей зближує. А тепер ка про хороше агентство Стандарт Poor's оголосило, що прогноз по Україні став стабільний. Раніше вони говорили, що все буде погано, негативний прогноз. А тепер ка що буде стабільно? За їх даними, ВВП України знизився всього на 7%. Справи не те, щоб хороші, погані сумки з Росією, війна на сході, але теперка принаймні можна прогнозувати наскільки поганими вони будуть. Ну і ще одне: гірше вже не буде. Виявляючи успіхи української армії на сході напряму впливають на валютний ринок. Наприклад, як тільки вони звільнили Слов'янськ і Краматорськ. Долар впав на 10 копійок. Всі думали, що кредит від МВФ завалить українську гривню. Але виявляється, що на її обороні стоїть українська армія. І тепер всі прогнозують, що курс долара стабілізується на рівні 10,5-11 гривень. Україна стане лідером продовольства у світі. Таке завдання поставив перед собою пан Яценюк. Крім того, він сказав, що до 2020 року Україна і США контролюватимуть 65% світового ринку кукурузи. Ну а що, чорнозем? У нас є люди, які вміють і хочуть працювати, є. Хоча є одне питання: якщо це все у нас є і було. Чому ми досі не світові лідери? Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з під трансформаторної будки, спеціально для першої шпарти.